Может, там еще кто-то интересный будет? Пошли. Ой, тут какая надпись большая. Девочка. Дуся имя. Так, родила недавно. Так, недавно ты когда? Полчаса назад. Может, час. Короче, ладно. Пошли посмотрим. Слушай, а кто это? Морская свинка такая же, как и тот. Более. Смотри, какая. Вы правда с детками? Какие милые. Ой, я сюда не пролазю. А нет, не пролазю. Вот ты какие маленькие детки. Ой, они такие маленькие прямо. Может, давай их погладим? Давай. Тут еще открывается. Ой, смотри, какие. Ой. Давай возьмем их на ручки. Давай. Только не надо тебе брать лучше. Давай. Да какая зайка. Зайка-крыс. Давайте посмотрим эту. Посмотрите, какая маленькая. Посмотрите, какая милая. Мне вот это нравится. Не знаю, мне вот это она такая милая. Мне вот это. И вот это тоже. Слушай, ой, пони! Поняли? Угу. Они там, наверное, уже все обсуждали. Ты кушать. Пойдем уже, а то, наверное, мы тут загулялись. Да, кстати, тоже верно. Может, там уже крови наши. Не говори. И может, уже отдыхали достаточно. Ё-моё. Я не пролазю. Ладно, тут я заберусь. Оп. Я тоже лучше заберусь, не хочу пачкаться. Бежим. Я за тобой угнаться не могу. И правда ничего не набуду. Ну все, давайте уже, все. Выходи. Давай пропустим эту команду. Пошлите. Так, стоп, мы никуда не пойдем. Почему? Надо же сделать кое-что еще. Ага, поняла. В одну шеренгу становись. Да они все умеют. А вы мои лентяйки. Встаньте нормально. Налево, раз, два. Налево, раз, два. Кругом, раз, два. Налево. На Так, месте упали, шагом марш. отжались. Раз, два, три, четыре. 50 раз. Два, три, четыре, пять, четыре, раз, два, три, четыре. Теперь шагом марш. Кстати, нам надо тоже, наверное, поджиматься. Давайте. Так, 25 ты и ты. 10, Так, ты 15, ты... Так, сколько 15. я уже? 30. Давайте, 15 отжиманий. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Все, я 50 штук делала. Давай, Молодец, а ты приседаешь. А сколько раз? Давай 30. Раз, два, три. Так, а мы, наверное, помаршируем и поучимся ходить в одной шеренге. Так, в одну шеренгу. Весь. Равняйся. Смирно. На первый, второй рассчитались. Первый, второй. Первый номера. Кругом. 4 шага вперед. Марш. Раз, два, Ты 5 раз отжалась. Так, вторые номера. Кругом. 3 шага вперед. Марш. Всё, я Раз, отжалась. два, три. Так, в одну шеренгу становись. Теперь делаем равновесие на одном хвосте. Смирно. Ладно, хватит. А мне? Так. Теперь, наверное... Стойка на голове. Давай. Раз. Я сможешь, конечно. Мостик. Раз, два, три, четыре, 5. Отдыхай. Теперь Ага, попытайся сделать лягушку. Раз, два, Все, почти достала. 5. Все, я больше не могу. Пробуй Ладно, сделать лягушку, отдыхай. достав кончиком хвоста головы. Я достаю. Ведь я толстенький. Я не Молодец. могу. А ты? Не могу. Ладно, ничего Подожди, страшного. я еще раз попробую. Садила! Ура! Все, давайте, девочки, отдыхайте. Теперь пошлите. Так, в одну все, в шеренгу. одну шеренгу становись. Теперь Равняйся.
Смирно. Смирно. Налево. Шагом А, марш. так, Раз, налево. раз, два, три, четыре. Раз. Шагом Мы на месте. удалились из вашей территории. Йоу-йоу. Поздравляю. Сидамку поздравляю. Но Ну я что, с тобой пока. еще разберусь. Ага. Встретимся на ринге сегодня после того. Да. О, нет. На месте шагом марш. Раз, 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 два, три. Раз, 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 два, три. На месте стой. Раз, два. Вдох, выдох. Вдох, выдох. Вдох, выдох и вдох, выдох. Итак, все идем шагом марш. Так, девочки, вы можете подыхать спать. Это мое место. Освободи ее место. Вообще надоел. А ты иди спи. Так, я сказала на ринге. Пойду на ринг. Так, девочки, вы можете идти отдыхать. Ура! Так, я здесь буду. Ну ладно, а я здесь. Все, отдыхайте. Пока, девочки. Так. Значит, на ринге говорите, да? Ну все, я пошел на ринг. Здорово, братуха, который хочет играть. Закроем двери. Именно, надо закрыть двери. А то. Давай я закрою. Щиты. Подожди. Мы еще не начали играть, когда звоночек прозвенит, что ли? Сейчас, подожди. Закроем дверь. Давай. Давай драться, чувак. Звонка не было. Никто его не слышал.